На зміни в медицині українці чекають найбільше, стверджують соціологи після нещодавно проведених досліджень. І не дарма, бо вже за рік галузь стане іншою. Замість безкоштовної медицини буде страхова. в Лікарів з'явиться можливість заробляти більше, бо тепер їхня зарплата буде залежати від кількості наданих послуг. Такою бачить реформу міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі. Але сніданок розпитав українців, якою медициною хочуть вони. Дивіться просто зараз. Ішов, упав, опам'ятався. Гіпс приблизно така історія трапилася з 27-річним Ваге. Чоловік щойно вийшов із травматичного відділення, де йому наклали гіпс на зламаний мізинець. Слизько було впав та. На руку Бррр, не хочу згадувати. Чоловік уже 25 років живе у Києві. Каже, в країні потрібно чимало всього змінити і медицину передусім. Так сьогодні в лікарні йому довелося вистояти чергу. Ти сидиш, чекаєш цією болю, це ну це якось незручно, і ти тобі ще їхати на роботу. А потім ще віддати півтори сотні гривень. За все 150 гривень. Я вважаю, що це дуже дорого. За. 150 гривень, так як у нас, як ми всі знаємо, медицина взагалі безплатна. Утім, ваге готовий заплатити більше, але якщо отримає якість та комфорт, власне цього він і очікує від медичної реформи. Якщо буде так, як ми дивимося по новинам в Америці, в Європі, то я дуже хочу цього. Як воно в Америці та Європі, 66-річний пенсіонер Василь Панасович не в курсі. Я не знаю, що така страхова медицина, а просто щоб вона людяна була. Пенсії без того ледь вистачає. Аби звести кінці з кінцями, бідкається Василь Панасович. Тож де знайти гроші на страховку, чоловік не знає. Що я своєї панці буду платити, скажіть, будь ласка, наша середня пенсія на де 200 гривень менше нашої квартплати. Однак переходити на страхову медицину доведеться всім, кажуть чиновники, у тому числі й соціально незахищеним українцям. За них платитиме держава. Лікарям теж доведеться звикати до змін. Врачі, котрию. Виповняють більше роботи і так далі, вони будуть, відповідно, і е, получать зарплату плату достойно. А все тому пояснює лікар, що тепер українці самі обиратимуть медиків, у яких забажають лікуватись. Тож у персоналу з'явиться стимул працювати краще. Одягайте медичний костюм і халат, приведіть порядок своїй ординаторські. Виглядайте достойно. Суботу, неділю обов'язково прийдіть на роботу, провірте своїх пацієнтів. Як це буде робитися. Тоді до вас люди підуть, і люди пішли. А згодом із закладом почали співпрацювати страхові компанії, говорить Вадим Крижевський. Зміни у своїй лікарні він почав ще шість років тому, тільки но став там головним лікарем. Тож певний, подібний шлях має пройти решта медзакладів, але це справа не одного року. Олександр Квіташвілі, міністр охорони здоров'я України, один із трьох іноземців у кабінеті міністрів. Народився та працював у Грузії. Також обіймав посаду міністра охорони здоров'я в Україну. Переїхав разом із дружиною та дев'ятирічним сином. Олександр Квіташвілі, прибічник страхової медицини, вважає запровадження такої системи в Україні є неможливим без реформування мережі лікарень. Александр Квиташвили, министр охраны здоровья в нашей студии. Доброго ранку. Доброго ранку. Людей очень волнует э, вот, э, страховая реформа, потому что для многих, э, возможность есть какой-то стереотип, что вот у меня нет денег на страховку, значит, меня не будут лечить, Скоро за мной не приедет, я приду в больницу, мне скажут, э, до, до свидания, лечитесь дома. Э, расскажите, пожалуйста, что такое страховая, страховая реформа в Украине, и э, кто будет страховать, государство или частные компании? Mm -hmm. Объясните нашим зрителям. Давайте более правильные термины будем употреблять, медицинская страховка. Да, mm -hmm. То есть, ну, что Медицинская страховка она, это является одним из источников финансирования системы здравоохранения. Это не единственный источник. И в разы не парацея, то есть это не парацея изменения системы. Значит, завтра, если мы просто выйдем и примем закон, кстати, закон принимать тоже не нужно. Но если примем закон, то все будет хорошо, уже будет все... Нет, это не так. Для того, чтобы медицинская страховка заработала, надо, чтобы иметь нормальную сеть больницы, чтобы сеть работала налаженно. Никакая страховая компания не будет брать риски финансирования чего-то, который не знает, что, в каком объеме, где, сколько и когда. У нас сейчас по медицинской статистике огромная проблема. То есть собирание статистики достоверной по системе койко-место штатное расписание не получается. Потому что мы не знаем, оплачивая э, эти койки и места, мы просто не знаем, сколько мы платим за услуги. Это, потому что такого принципа финансирования нет. Господин министр, mm -hmm. сегодня государство готово страховать украинцев? Финансово оно готово, но вся система здравоохранения она не готова просто принять страховую страховые полисы, скажем так. Да? Государство имеет свои обязательства. Да? А есть категория людей везде, к сожалению, в Украине тоже, которые социально не обеспечены. Это не только пенсионеры или инвалиды или такие группы. Да. Есть люди, которые, например, хронически больные, которые могут быть... Они могут иметь такой, скажем, нормальный уровень дохода, но из-за того, что эта хроническая болезнь существует в семье, то все расходы семьи идут на, на лечение. Такое mm -hmm. тоже есть. Так что есть очень много факторов, которые можно использовать и посмотреть, кому эти целевые программы нужны. Поэтому по страховке можно идти по смешанному принципу, страховать тех, которые не могут, просто mm -hmm. себе позволить страховку остальным или давать возможность застраховаться за какие-то льготные условия или просто открыть систему страховок, которые мы сами будем покупать То есть коммерческие, за свой коммерческие службы. Да. А, вот у нас нет. Есть небольшая справка сколько стоят страховые полисы в разных странах в грузии к примеру от 180 до 370 гривен в месяц в россии от 90 до 400 гривен в эквиваленте в украинской валюте в польше полис к примеру стоит гораздо дороже от 180 до 4000 гривен, ну это, видимо, максимальный э, mm -hmm. суперпакет, э, будут вас носить и лекарствами да, пичкать бесплатно. На примере Грузии, если мы говорим 370 mm -hmm. гривен в месяц, ну в год это меньше 5000 гривен где-то. Это вот mm -hmm. самая дорогая страховка. Означает ли это, что если человек платит эту, эту сумму около 5000 гривен, ну, на примере грузинов да, что если он заболеет, его положат в хорошую палату, ему бесплатно дадут медикаменты, и он получит максимальный комплекс лечений? Или да, это еще да. этого не означает? Нет, это означает, что человек купил какой-то пакет, там mm -hmm. есть перечень разных пакетов. Ну, я назвал вам самый дорогой, ну, по крайней мере, если говорить. А, вот я могу по на о своем примере просто перевести, то, что у меня там было. Там у меня было перечень услуг, которые я сам выбирал, ну, mm -hmm. там дорогой пакет был, но я сам выбирал, там, начиная с стоматологии, кончая до кардиохирургии mm -hmm. и так далее. Но там везде есть лимиты какие-то. Поэтому выбираешь то, что для, для себя более нужно. Вот хотя бы на моем собственном примере. Там у меня там 9-летний сын, так что мы выбирали там больше чего-то там по педиатрии, чем, чем по, по разным таким заболеваниям, которые ну, из-за возраста, из-за группы просто нам не подходят. Да? Еще интересно то, что не все услуги на 100% оплачиваемые страховой компанией. Там может быть какое-то кофинансирование Вы со стороны о частных страховых компаний. Да. Это государственная страховка в Грузии, а, в которая Грузии предоставляет не существует. Этот пакет. В Грузии нет государственной, государственной страховой, страховой. компании. Такого Будет нет. ли в Украине это государственная страховка? И вот просто большинство украинцев, к сожалению, у них очень низкий уровень дохода финансово они не могут даже себе позволить наверное пять тысяч в год заплатить за страховку. Нет. И каждый вот, из наших зрителей, мне кажется, большинство из них, они переживают о том, что их ждет в этом году. Насколько они смогут спокойно прийти в больницы и получить хотя бы минимальное обслуживание, mm -hmm. или им я, придется я... просто оплачивать, сначала оплатить страховой полис, а потом уже получать нет. услугу. Как будет? И, нет это, да. не, это, это не так работает. Да, э, те люди, которые не могут себе позволить купить да. минимальную страховку, или любую страховку, mm -hmm. за это должно заручиться государство, что оно будет обеспечивать э, страховкой или другим типом финансирования эти, услуги этих людей. Да? Ситуация с, с сельскими больницами действительно вообще трагическая. Это будет отдельное направление ваших реформ? Это будет э, абсолютно не то, что отдельное, это будет параллельное направление всему. Сегодня у врачей первичной медицины в поликлиниках или в селах нет такой свободы действия. У них мизерная оплата труда, они не могут передвигаться, это же, ну, чтобы понять, да? И еще, тем более, мы делаем там, распределение врачей куда-то, значит, осылаем туда того, который не хочет туда ехать. Ко все всему этому. Ко всему этому, да. То есть надо, чтобы сначала появился интерес у этих людей туда ехать. Uh -huh. Единственный интерес – это нормальные условия работы и нормальные финансовые. А других нету. Это первое, чтобы там уже кого-то посадить, да, чтобы у них была связь. Это одна из первых ваших задач. Это одна из первых, первых задач реформирования медицины, чтобы максимально приблизиться к народу, к людям, которые где-то живут, и не могут поехать в этот центр. Много чего там надо. Ну. И надо будет часто к вам приходить, чтобы... Да, Александр, к сожалению, времени у нас не так много в эфире, но в двух словах подведем небольшие итоги. Значит, что, о чем беспокоятся украинцы? Что я вызову скоро, она приедет и будет требовать с меня полис, и не заберет меня, если, не дай бог, что-то так, случится. Так, такого нет, не нет. будет. Такого почти невозможно, такого никогда не будет. нормально. И медицинское страхование начнет работать в Украине в ближайшее время, и тот, кто не сможет за нее заплатить, соответственно, поможет государству. Принцип такой. Смотрим, что как быстро мы сможем это... завести. Спасибо большое. Э Александр Квіташвілі, міністр охорони здоров'я України, був в нашій студії, відповів на наші запитання всім здоров'я. Я додам, що поддень був приємним, починити разом із Якобом Сманер. Сніданок триває.